Вот кабина самолета. Куча кнопок, рычажков и показателей, за которыми надо следить. А представьте, что на панели было бы всего две кнопки. Взлетаем и садимся. Самолет упростить нельзя, без контроля пилота там никак. А вот продвижение можно. Передайте штурвал Яндекс.Бизнесу и наблюдайте, как реклама летит сама. Рекламу с Яндекс.Бизнеса можно создавать за 5 минут. Неважно, одна у вас услуга или миллион товаров. А еще в Яндекс.Бизнесе можно рекламировать оффлайн-магазины, сайты, маркетплейсы и даже фотки кота в своем телеграм-канале. Смотрите, какие усищи. Рекламная подписка от Яндекс.Бизнеса. Это еще и про заботу. Она клиентов найдет и за ручку приведет. Вот они, на сайте стоят и ждут. А чего ждете вы?